одна из самых молодых столиц в мире, была перенесена из Алматы в 1998 году. Перенос столицы связан с территориальным расположением Алматы на самом юге страны. Новая столица находится на расстоянии 1200 километров от старой. Решение о переносе столицы было принято 6 июля 1997 года. Теперь этот день является праздничным днем и отмечается как День столицы. Изначально город назывался Акмолинск и был он основан в 1830 году как русская крепость. В 1961 году город переименовали в Целиноград как центр Целинного края. В 1992 году ему возвращают казахское название Акмола. В 1998 году город переименовывают в Астану. Международная презентация новой столицы Казахстана состоялась 10 июня 1998 года. За поддержание мира и согласия между носителями разных вер в 1999 году по решению ЮНЕСКО столице Казахстана была присуждена медаль и присвоено высокое звание «Город мира». В 2019 году город переименовывают в Нур-Султан в честь первого президента Казахстана Нурсултана Назарбаева. Население Нур-Султана примерно 1 миллион 228 тысяч человек. Это второй город в Казахстане по численности населения после Алматы. До переноса столицы в Акмоле проживали 287 200 человек. Сегодня Нур-Султан – это современный, динамично развивающийся город с богатым историческим и культурным наследием. Основной идеей застройки Нур-Султана является воплощение в архитектуре сочетания рациональности Запада и изысканности Востока, грандиозности Европы и оригинальности Азии. Плацдармом для этого стал левый берег реки Енисей, который до недавнего времени пустовал. На совершенно необжитой территории, где раньше колосилась высокая степная трава, стали возводить великолепные здания новой столицы. Всемирно известные архитекторы воплощали здесь в реальность свои лучшие проекты. Если сравнивать столицу Казахстана с другими городами, то заметно, что новые жилые массивы и дома, а также административные здания отличаются друг от друга по внешнему виду, имеют свой оригинальный, неповторимый внешний облик. Нур-Султан воспринимается сегодня не просто как центр евразийского пространства, где проходят различные встречи по политическим, экономическим и социально-культурным проблемам современности, а как настоящий символ преобразований, происходящих в Казахстане, символ веры народа в свои силы, надежды и уверенности в своем будущем и будущем своих потомков. Летопись новой столицы продолжается. Здесь создается хроника национальной истории в новом столетии.